В эфире канала БТБ выпуск новостей в студии Светлана Шевченко. Украинские вооруженные силы уже контролируют более 250 километров границы с Россией. Об этом сообщил президент Украины Петр Порошенко, открывая заседание СНБО. По его словам, на двух наиболее опасных участках закрыты пути проникновения боевиков и тяжелого вооружения из Федерации. Окончательно восстановить контроль на границе власти рассчитывают уже до конца недели. Петр Порошенко также заявил, что после этого будет введен режим прекращения огня на ограниченный срок. Пауза будет сделана сделано для того, чтобы террористы и сепаратисты могли сложить оружие. Президент считает, что прекращение огня может послужить началом реализации мирного плана урегулирования конфликта. Тем временем Россия продолжает поставлять оружие и боевиков на восток Украины. Об этом заявил секретарь Совета национальной безопасности Украины Андрей Порубей. По данным СНБО, сейчас возле нашей границы сосредоточено 16 тысяч российских военнослужащих. В Крыму около 22 тысяч. А на территории Приднестровья находится еще 3,5 тысячи боевиков. Все они готовы к агрессивным действиям в отношении Украины, говорит Андрей Порубий. Он также опроверг заявление президента Путина об отводе войск от границ с Украиной. Наоборот, по информации Совета нацбезопасности, в ближайшее время к нашим границам планируют перебросить батальонно-тактическую группу береговых войск Северного флота Российской Федерации. У нас есть информация, что 15 июня вооруженные силы России в район, приграничный с Украиной, передислоцировали некоторые подразделения 76-й Псковской десантно-штурмовой дивизии, а также 4 военно-транспортных самолета Ил-76. Осуществлена переброска личного состава почти 150 военнослужащих и техника. Террористы захватили здание управления Национального банка Украины в Донецкой области. Основное требование к работникам – перейти в так называемый Донецкий народный банк. Об этом сообщили в Нацбанке. В связи со сложившейся ситуацией руководство НБУ приняло решение приостановить деятельность захваченного управления и отключить платежную систему. Основной мотив такого шага – сохранить жизни людей, которые там работают, сообщил глава Нацбанка Степан Кубев. Кроме этого, боевики так называемой Донецкой народной республики захватили помещения областных управлений госказначейства и миндоходов. Таким образом, финансовая система области парализована, сообщают в Кабмине. Группа террористов численностью около 150 человек пыталась прорваться в районе Сватова через блокпост сил антитеррористической операции. Украинские силовики открыли ответный огонь и уничтожили головной грузовик колонны террористов. Боевики разбежались, сообщает руководитель Центра военно-политических исследований Дмитрий Тымчук. В целом, по его словам, ночь в зоне проведения АТО прошла относительно спокойно. Украина подпишет экономическую часть соглашения об ассоциации с Евросоюзом в Брюсселе 27 июня. Об этом сообщает пресс-служба Совета Европы. В этот же день аналогичные документы утвердят с Молдовой и Грузией. В Российском министерстве иностранных дел ранее отметили, что не собираются налагать на Украину санкции за договор о сотрудничестве с Европейским Союзом. Однако в ведомстве подчеркнули, что о торговых льготах Киеву придется забыть. Параллельно Россия угрожает торговой войной и Молдове. Европейские рынки частично для украинских производителей уже открыты. С 15 мая ЕС в одностороннем порядке снизил таможенные пошлины для нашей страны. По оценкам Евросоюза, эти меры позволят получить Украине дополнительную экономическую выгоду до полмиллиарда евро в год. «Нафтогаз» подал иск в стокгольмский арбитраж. Компания требует установить справедливую рыночную цену на ресурс, который «Газпром» поставляет в Украину. Соответствующее сообщение появилось на сайте «Нафтогаза». В иске также содержится требование взыскать с российского монополиста переплату за топливо, поставленное с 2010 года. По оценкам национальной компании, она составляет 6 миллиардов долларов США цены в Европейском Союзе, не на большую вид стань Сейчас цены в Европейском Союзе, несмотря на большее расстояние транзита и большие расходы «Газпрома» на поставки газа в эти страны, намного ниже, чем те цены, на которых настаивает российская сторона. Конечно, как говорят русские, это большие секреты, но секреты секретами, а я докладывал премьер-министру, и это не является большой тайной. Немецкая компания предлагает сейчас украинским потребителям, в том числе НАК «Нафтогаз Украины», покупать газ по цене близкой к 300 долларов за тысячу кубических метров. Не думаю, что любая европейская компания будет делать подобное предложение себе в убыток. Не думаю, что будь-яка европейская компания будет делать подобные пропозиции себе в сбыток. Шансы Украины выиграть у России в стокгольмском арбитраже очень высоки, уверен премьер-министр Арсений Яценюк. Он подчеркнул, что Москва изначально не была настроена на результативные переговоры и надеялась, что газовый шантаж станет одной из частей плана по уничтожению нашей страны. Однако Киев не собирается поддаваться на давление Кремля и ежегодно датировать «Газпром». Это план России по уничтожению Украины. Это общий план России по уничтожению Украины. Это еще один этап российской агрессии и против украинского государства, и против украинской независимости. Мы не будем датировать российский «Газпром». Украинцы не будут вытаскивать из карманов по 5 миллиардов долларов США в год, чтобы Россия покупала на эти деньги оружие, танки, самолеты и бомбардировала украинские территории. Напомню, с 9 утра российский «Газпром» перевел «Нафтогаз Украины» на режим предоплаты за голубое топливо. Таким образом, в следующем месяце «Газпром» поставит столько ресурса, сколько Украина оплатит в этом. А его цена по условиям российского газового монополиста составляет 485 долларов за тысячу кубометров. Отметим, что прошедшие трехсторонние газовые переговоры не дали результата. Российская сторона отказалась принять предложенный Еврокомиссии компромиссный вариант 326 долларов за тысячу кубометров газа для Украины. В «Газпроме» также сообщают, что компания обратилась в стокгольмский международный арбитраж с иском к НАК «Нафтогаз Украины» о взыскании задолженности в размере 4,5 миллиардов долларов. Часть долга составляет поставка ресурса по цене, установленной монополистом, в одностороннем порядке 485 долларов за тысячу кубометров. 600 миллионов гривен, сэкономленные на выборах президента, правительство планирует направить на поддержку армии. Об этом на согласительном совете заявил первый вице-премьер-министр Виталий Ярема. А депутатов он потребовал срочного рассмотрения и поддержки соответствующего документа. В свою очередь парламентарии настаивают на введении в восточных областях военного положения. Отдельная фракция инициирует разрыв дипломатических отношений с Россией и введение с ней визового режима. Кроме Кроме того, депутаты обещают не прекращать свои деятельности во время летних каникул. В случае необходимости обязуются быть на рабочих местах. Мы должны установить такой же режим, который был установлен на время начала работы этой сессии, когда у нас было право собирать сессию без предварительного согласия депутатов по решению председателя Верховной Рады в случае необходимости. Это позволит нам очень быстро реагировать на события, которые происходят в стране. Беларусь заблокировала импорт украинских кондитерских изделий. Для ввоза сладостей Минск требует от украинских производителей повысить цены от 30 до 500 процентов. Это практически полностью исключает их реализацию белорусским потребителям. Такое решение противоречит международным обязательствам Беларуси, говорят в ассоциации Укрконтпром. Также там считают, что из-за этого Украина до конца года потеряет 130 миллионов гривен. Москва уведомила Кишинев о рисках для экономики Молдовы, которые могут возникнуть из-за интеграции с Евросоюзом. Россия пригрозила, что Молдова не сможет сочетать две регуляторные системы СНГ и ЕС. Кроме того, соглашение о зоне свободной торговли СНГ дает России право защищать собственный рынок, если одна из стран-участниц СНГ создает зону свободной торговли с третьей стороной. Курс российского рубля стремительно начал падать после того, как Москва решила перевести Украину на предоплату за газ и установила поставки голубого топлива. Последние данные Московской биржи указывают, что провал трехсторонних переговоров между Киевом, Москвой и Брюсселем о газе ударил. По российской валюте. Сегодня курс доллара и евро к рублю выросли на 16 26 копеек, соответственно. При этом стремительно дешевеют акции Газпрома. С утра они потеряли почти два с половиной процента стоимости. Из-за газового конфликта и снижения курса рубля против доллара и евро падают акции и других российских компаний: Сбербанка, Норникеля и Лукойла. И уже после выпуска новостей программа «Национальный интерес. Текущее событие в стране» проанализирует политический эксперт Виктор Небоженко. И сейчас финансовая информация. До встречи в 18 часов. Спасибо. thank yeah. you